Секатор с храповым механизмом Yata 8808. Производство Польша. Отличается от модели Yata 8807 наличием рукоятки закрытого типа. Принцип действия храпового механизма – обрезка в несколько щелчков. Секатор автономно выбирает опцию соответствующей толщины ветки. Если ветка тонкая, достаточно одного нажатия до щелчка. Если ветка потолще, после первого щелчка пружина возвращает рукоятку в первоначальное положение, а нож остается на месте. Снова нажимаем ручку, нож еще больше прорезает ветку. Далее нажимаем еще раз, третий щелчок и ветка срезана. Ветки до 19 мм обрезаются за несколько нажатий без особых физических усилий. Лезвия изготовлены из японской инструментальной углеродистой стали СК5. Это простая по составу пружинная сталь, которая хорошо держит заточку. Также известна благодаря своей прочности и надежности. Тефлоновое покрытие защищает режущие кромки от коррозии. Основные преимущества секаторов с храповым механизмом – это обрезка толстых ветвей, обрезка сухих ветвей и сучков, чистый и ровный срез, приложение минимальных усилий. Приобрести этот товар и многие другие вы можете у официального представителя компании Planeta Agro. Ссылки в описании под видео.